Приветствую, уважаемые! Ну что ж, сегодня мы с вами посмотрим на игровую клавиатуру Corsair K70 Lux. Поехали! Клавиатура, довольно жесткий такой, грубый, близкий к какой-то военщине дизайн у клавиатуры. Ровные рубленые линии, условно полированный металл, да, просто сполированный в горизонталь, поэтому, как вы видите, какие-то мелкие вещи, там какая-то пыль, она забивается в эти микроканавки и остается. Но также спокойно удаляется просто движениями пальцев по бокам. При этом есть небольшие негативные моменты, вот здесь металлические острые края. Ну а так, это клавиатура по дизайну скелетон, то есть низкопрофильная, все видно, соответственно, все переключатели немножко подняты над поверхностью. Так что если у вас что-то туда попало, пролилось, я не знаю, оно или стечет вниз, или просто выдуется с помощью фотогруши, или просто посильнее туда дуньте, и все будет уже чистым. Есть дополнительные кнопки, это, соответственно, стоп, вообще управление плеером, выключение громкости, вот такое вот без клика колесо, если я не знаю, правильно ли сказать, в общем, не кликающая вот такая вот цилиндрина, которая меняет громкость, и две кнопки. Одна меняет яркость подсветки, вторая выключает по умолчанию клавишу Windows, или то, что вы там настроите. Да, это механическая клавиатура, поэтому вот, пожалуйста, свечи, да, это черевские свечи красные. Подсветка равномерно красная, но, естественно, может быть изменена при необходимости. То есть вы можете это настроить в приложении. Подсвечиваются совершенно все кнопки. Можно выбрать часть каких-то кнопок и так далее и тому подобное. На конце у клавиатуры вот такие вот два коннектора. То есть один коннектор это для самой клавиатуры, второй коннектор это для USB. Потому что сверху у нас есть дополнительный USB вход и вот такой толстенный жирнющий кабель. Ну и также есть вот такая вот дополнительная отстегивающаяся подставка под руку. Это не эмулятор кожи, это просто такой вот мягкий типа soft-touch пластик. Условно soft-touch, конечно же. Выводы. Значит, конечно, клавиатура уже не свежа откровенно, да, ей уже там почти год, считайте. Но тем не менее. Значит, я купил эту клавиатуру только потому, что она была дешевая. Ну как дешевая, она стоила 8000 рублей, и по сравнению там с какими-нибудь обычными клавиатурами там 1000 за 2, за 3, она дорогая. По сравнению с типа механическими клавиатурами с Алиэкспресса типа Мотоспида за 2-3 тысячи рублей, она тоже дорогая. С другой стороны, это нормальные немецкие переключатели. То, что стоит в Мотоспиде, это какой-то откровенный Китай, у которого нажатие на каждую клавишу свое, то есть качество там вообще случайным образом разбросано по всей клавиатуре. Если у вас что-то вылетит, ваши половые проблемы будут. Немцы дают гарантию на каждую клавишу 50 миллионов нажатий. Это очень-очень много. И производится этот самый переключатель, соответственно, Cherry в Германии. Это не Китай. Да, есть прекрасные переключатели Gateron, которые являются, по сути, некой копией вот этого самого Cherry, и они подешевле. Есть Кайлы, тоже китайские, они еще подешевле чуть-чуть. Ну, и есть вариации на тему, которые там созданы китайцами для, например, Logitech, они называются Romer G, но там немножко все по-другому. В принципе, существует 4 типа переключателей, на которые вы должны ориентироваться, да, это черевские переключатели, это красный, синий, коричневый, черный. Есть вариации дальше еще, но они редко встречаются. Технически вот вы можете найти только 4, даже 3, наверное. Красный переключатель — это штука, которая позволяет вам нажать клавишу и не чувствовать посередине никакого усилия дополнительного, то есть никакой тактильной отдачи нету, и она не кликает. Синий переключатель — это то, что кликает и имеет тактильную отдачу, и коричневый переключатель — это то, что имеет тактильную отдачу, то есть есть такой небольшой упорчик посередине, но при этом вы, когда нажимаете, вы не слышите яркого, жесткого щелчка. Говорят, что на такой удобнее печатать, на щелкающий тактильный, а играет лучше всего типа на красный линейный. Ну тут уж кому как. Да, черный вариант, если кому интересно, это с большим усилием, почти в 2 раза по сравнению с красным. То есть это просто линейный переключатель, но такой очень тугой. Поэтому его очень редко где можно встретить, оно не очень-то популярно. Тем не менее, значит, что мне не понравилось в этой клавиатуре? Здесь есть резкие острые грани по бокам, они иногда, когда вы их задеваете, да, они оставляют неприятное ощущение на коже, можно, не поцарапаться, но такое вот ощущение предцарапания. И второе, здесь толстое жирное кабло. Да, в
второй USB вход, но вообще единственный USB вход, который здесь возможен на клавиатуре, мне не нужен нафиг. То есть я могу просто подключиться напрямую к компу и избавить себя вот от этого большого шланга. Лучше бы сделали более тонкий вот один из таких кабелей, и я бы удовольствовался этим, чем вот плодить непонятно что, совершенно порой и не нужно. Клавиатура, конечно, имеет подсветку только красным цветом. Если вы готовы заплатить больше денег, то, пожалуйста, у вас есть вариант такой же RGB. RGB-шная подсветка стоит на 5000 рублей дороже примерно, поэтому думайте, надо ли вам эти лампочки за такие деньги или нет. Для меня вообще все равно, какая, честно, подсветка, потому что, во-первых, я себе заменил комплектные клавиши на комплектные клавиши с таким вот, как бы, ну, протектором дополнительным, да, с профилем. Все меняется без проблем, в 5 секунд любой ребенок справится, но зато вы чувствуете, вы положили руки, у вас все легло куда нужно и вперед песнями. То есть подсветка по факту и не нужна, вы смотрите на монитор. Поэтому смотрите сами, насколько вам этот дизайн важен. Да, у многих подобных клавиатур пробел немножко так дрыгается, ну то есть чувствуется у боков, что он, ну, как бы чуть-чуть дребезжит. Да, при этом нажатие совершенно идеально проходит и справа, и слева, и посередине, но, тем не менее, возможность, что какой-то мелкий такой вот дребезг будет присутствовать, есть. Такая же клавиатура существует и у HyperX, производителя, соответственно, известных очень наушников Cloud, да, Cloud вторых. Там все то же самое, просто, блин, ну просто другая контора, по факту они даже выглядят очень похоже. Что могу сказать про механику? Это моя первая механика после долгого-долгого перерыва работы на механике. То есть я пользовался еще теми Cherry, которые были очень-очень давно. И вот сейчас перешел снова в игротему на ПК. И я считаю, что игровая клава это, ну, некий must-have для того, кто хочет перейти в этот самый киберспорт, хотя бы даже для себя. Потому что, купив ее, пересев с обычной мембранной клавиатуры, я понял, что играть мне стало лучше, удобнее, ну, как бы комфортнее. Я увидел это в показателях, у меня как бы эффективность игровая выросла, и она явно не могла вырасти за один вечер. А это случилось. То есть клавиатура реально работает, и это не сказки. Дальше, если собираетесь покупать клавиатуру, мой вам совет, обязательно идите в магазины и тупо вот все просите открыть, достать и вот так вот тыкайте и смотрите, что вам комфортно, потому что я вот ходил довольно долго, недели 2 ходил по магазинам, выяснял, тыкал, пробовал, решал, думал, и вот потом остановился все-таки на красных переключателях, да, но тем не менее я все равно хочу попробовать Romer G от Logitech. Если Logitech вдруг когда-то соизволит со мной посотрудничать, что-нибудь мне пришлет на тест, я с удовольствием посмотрю и расскажу про их клавиатуру, тем более корпус у Logitech мне нравится больше. Ну, а пока я с удовольствием играю вот на такой штуке. Но это, считайте, даже не сколько обзор был, это такой разговор на тему. В общем, удобная штука, если у вас есть деньги и вы хотите играть, флаг вам в руки, вперед покупать механику. Не экономьте на механике, китайцы вам не дадут такого удовольствия, а эта штука прослужит вам долгие-долгие годы. Все, на сегодня все, прощаюсь с вами, но ненадолго, ибо скоро будут новые обзоры. Пока-пока.